Всем привет! Сегодня у нас на обзоре Mi Power Strip. Это удлинитель с розетками и с USB выходами. Покупал я в магазине Розетки.ua. Доставка была новой почтой. Распаковываем. Итак, рассмотрим более подробно удлинитель Xiaomi Mi Power Strip. Удлинитель оснащен тремя универсальными розетками с максимальной совокупной мощностью до 10 ампер. То есть одна розетка рассчитана на 10 ампер. Но максимальная мощность на все три розетки не должна превышать 10 ампер. Также удлинитель оснащен тремя USB портами. Мощность каждого порта 2,1 ампер. Максимальная мощность трех портов 3,1 ампер. Также удлинитель оснащен кнопкой включения-выключения. Вот она. В ней встроен индикатор включенного состояния в виде горящего светодиода. То есть, когда он включен, здесь горит индикатор. Провод удлинителя в меру мягкий, эластичный. Даже можно сказать гибкий. Имеет длину он 1,8 метра, оснащается австралийской вилкой. Вот такая вот австралийская вилочка. Сечение провода 0,75 мм. Сам провод трехжильный. В проводе сразу выплывают два недостатка. Это вилка не европейского образца, но эта проблема решается несколькими способами. Вы можете сами заменить вилку на другую, либо вот таким вот переходничком. Кстати, данный переходничок поставляется в комплекте с данным удлинителем. Когда я покупал в интернет-магазине Розетка.ua, этот удлинитель уже пришел с этим переходничком. Скорее всего, это розетка уже положила туда этот переходничок. И второй недостаток — это сечение провода. Сечение провода здесь 0,75 миллиметров, а рассчитанная мощность на розетку одну 10 ампер. То есть явно маловато 0,75, надо хотя бы либо 1 миллиметр, а лучше 1,5 миллиметра. Удлинитель также оснащен защитой от перегрузки, а также дифференциальной защитой. Удлинитель изготовлен из пластика, который не поддерживает горение. Но это не значит, что он не плавится и не горит совсем. То есть он просто, когда вы подносите зажигалку и начинаете его подпаливать, он будет гореть. Как только зажигалку вы уберете, то есть источник пламени уберете, он перестанет гореть. Также на розетках удлинителя установлены защитные шторки. Они как бы не вызывают никаких проблем. Мы вставляем сейчас адаптер китайский, видите, то есть он ставился легко, также легко вынимается. Напоминаю, что покупал данную розетку я, вернее данный удлинитель в магазине Розетка.ua. Почему я не заказал в Китае? Да просто, потому что на Розетка.ua данный удлинитель стоит практически как в Китае. Всем рекомендую. На этом все. Подписывайтесь на мой канал. Всем спасибо и удачи.